Уважаемые зрители, убедительно просим вас отключить на время спектакля ваши мобильные средства связи. Мы надеемся, что вы уже отключили звуковые сигналы ваших мобильных телефонов. Желаем вам приятного просмотра. Невозможно его надеть. Достать мне надо новый. Какой удар! Проклятый граф Делорж! И вы
все ж он не в убытке. Его нагрудник цел венецианский, а грудь своя. Кража ему не стоит. Другой себе не станет покупать. Зачем я не снял с него я шлема тут же? Оставил, когда мне было стыдно, мне дали герцога. Проклятый гром. Ну лучше бы мне голову сломил. И платье нужно мне. Последний раз все рыцари сидели тут в атласе, да в бархате. Я в латах был один. За герцогским столом. Оговорился, что на турнир попал случайно. А ну еще что скажу? Ой, бедность, бедность, как унижает сердце на мое. Когда ты ложь копьем своим тяжелым пробил мне шлем и мимо проскакал, а я с открытой головой пришпорил и мира своего. Помчался вихрем и бросил графа на 20 шагов, как маленького пажа. Как всегда, представь с места, когда сама Клотильда, закрыв лицо, невольно закричала. И славили Герольда ваш удар. Когда никто не думал о причине и храбрости моей, и силы дивной, взбесился я за поврежденный шлем. Геройство, что иное было. Скупость? Да. Заразиться здесь нетрудно, и под кровлю одной с моим отцом. Что беда ваш мир? Он все хромает. Вам выехать на нем еще нельзя? Ну, делать нечего. Куплю гнедого. Недорого и просят за него. Недолго. Да денег нет у нас. Что ж говорит почтенный Соломон? Он говорит, что более не может давать займи мне денег без заклада. Заклад. А где мне взять заклад? Кто там? Слуга ваш низкий. Ага, приятель. Почтенный Соломон? Пожалуй-ка сюда, так ты, я слышу, не веришь в долг? Ах, милостивый рыцарь, клянусь вам, рад быть, право не могу. Весь разорился я, все рыцарям усердно помогая. Никто не платит. Вас хотел просить, не можете хоть часть отдать? Разбойник. Да если бы у меня водились деньги с тобой, стал ли б я возиться? Полно. Не будь упрямый, милый Соломон. Давай, червонцы, высыпи мне сотню, пока тебя не обыскали. Сотню? Когда бы имел я 100 червонцев? Слушай, ну, не стыдно ли тебе своих друзей не выручать? Клянусь вам. Полно. Не будь упрямый, милый Соломон. Ты требуешь заклада. Что за вздор? Что дам тебе в заклад? Свиную кожу? Когда бы имел что заложить, давно уж продал бы. Или рыцарского слова тебе, собака, мало? Ваше слово? Ваше слово, пока вы живы, много. Много значит. Все сундуки фламандских богачей, как талисмана, новым отопрет. Но если вы его передадите мне, бедному еврею, а меж тем умрете, Боже сохрани, в моих руках оно подобно будет ключу от брошенной шкатулки горя. Ужели отец меня переживет? Как знать. Ни наши сочтены, ни нами. Цвел юноша вечер, а нынче умер. И вот его 4 старика на сгорбленных плечах несут могилу. Барон здоров, лет 10, 20, 25 и 30 проживет он. Врешь, еврей! Да через 30 лет мне стукнет 50! Тогда и деньги на что мне пригодятся! Деньги? Деньги во всякий возраст нам пригодны. Но юноша в них видит слуг проворных. И не жалея шлет туда-сюда. Старик же видит в них друзей надежных и бережет их, как зеницу ока. О, мой отец ни слуг и ни друзей в них видит, а господ. И сам им служит. И как же служит? Как алжирский раб. Как пес цепной, нетопленный конурик. Живет, пьет воду, ест сухие корки. Всю ночь не спит, все бегает, долает. А золото спокойно в сундуках лежит себе. Молчи! Когда-нибудь оно послужит мне. Лежать забудь. Да. На бароновых похоронах прольется больше денег, нежели слез. Пошли вам, Бог, скорее наследство. А можно? Да.
Ростовщик. Еврей. Аптекарь бедный. Ростовщик? Такой же, как ты? Или почестнее? Нет, рыцарь. Торг ведет иной. Он составляет капли. Право чудно, как действуют они. А что мне в них? В стакан подлить 3 капель будет. Ни вкуса в них, ни цвета незаметно. А человек без рези в животе, без тошноты, без боли умирает. Твой старичок торгует ядом? Да, и ядом. Что ж, займи на место денег, ты мне предложишь склянок 200 яду. За склянку по червонцу, так ли, что ли? Смеяться вам угодно надо мною? Нет, я хотел, быть может, я думал, что уж барону время умереть. Отравить отца? И смел ты сыну? Хватай, держи его! И смел ты мне! Да знаешь ли, жидовская душа, собака-змей, что я тебя сейчас на воротах повешу! Виноват, простите, я шутил. Вон, пес! Вон! Life is tough, muscles ache, had enough, I want to break. Come with me, and all the people go see, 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 see. Love is tough, emotion fake, had enough, I wanna break. Fly and fall, and all the people go, yeah, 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 yeah. Как молодой повеса ждет свидания с какой-нибудь развратницей лукавой или дурой им обманутой. Так я весь день минуты ждал, когда зайду в подвал мой тайный к верным сундукам. Счастливый день! Могу сегодня я в 6-й сундук. Сундук еще не полный, горсть золота накопленного сыпется. И много кажется, но понемногу сокровища растут. Читал я где-то, что царь однажды воинам своим велел снести земли по горсти в кучу, и горный холм возвысился, и царь мог с вышины с весельем озирать, и дол, покрытый белыми шатрами, и море, где бежали корабли. Как я, по горсти бедной принося привычную дань мою сюда в подвал, вознес мой холм, и с высоты его могу взирать на все, что мне подвластно. Что не подвластно мне, как некий демон, отселе править миром я могу, лишь захочу воздвигнуться чертоги. Великолепные мои сады сбегутся нимфы резвой толпою, и музы дань свою мне принесут, и вольный гений мне проводиться, и добродетель, и бессонный труд смиренно будут ждать моей награды. Я свистну, и ко мне послушно, робко вползет окровавленное злодейство, и руку будет мне лизать, и в очи смотреть, в них знак моей, читая воли. Мне все послушно, я же ничему, я выше всех желаний, я спокоен, я знаю мощь мою, с меня довольно сего сознания. Кажется немного, но скольких человеческих забот, обманов, слез, молений и проклятий, оно тяжеловесный представитель. Тут есть куплет старинный, вот он. Нынче вдова мне отдала его, но прежде с 3 детьми, полдня перед окном она стояла на коленях воя. Шел дождь и перестал, и вновь пошел.
притворщица не трогалась, я мог бы ее прогнать. Но что-то мне шептало, что мужнин долг она мне принесла и не захочет завтра быть в тюрьме. А этот мне принес Тимон. Где было взять ему, ленивцу Плуту? Украл, конечно. Или, может быть, там, на большой дороге ночью в роще. Да, если бы все слезы, кровь и пот, пролитые за все, что здесь хранится, из недр земных все выступили вдруг, то был бы вновь потоп. Я захлебнулся в моих подвалах верных, но пора. Я каждый раз, когда хочу сундук мой открыть, впадаю в жар и трепет. Ни страху нет, кого бояться мне? При мне мой меч за злато отвечает честной глав. Но сердце не теснит какое-то неведомое чувство. Нас уверяют медики, есть люди в убийстве, находящие приятность. Когда я ключ в замок влагаю, тоже я чувствую, что чувствовать должны они, вонзая в жертву нож. Приятно и страшно вместе. Хочу себе сегодня пир устроить. Зажгу свечу пред каждым сундуком и все их отопру. И стану сам среди них глядеть на блещущие груды. Вот мое блаженство. Я царствую. Какой волшебный блеск. Послушно мне. Сильна моя держава. В ней счастье. В ней честь моя и слава. Я царствую. Но кто вослед за мной примет власть над нею? Мой наследник, безумец, расточитель молодой, развратников разгульных собеседник. Едва умру, он сойдет сюда под эти мирные немые своды с толпой ласкателей придворных жадных. Украв ключи у трупа моего, он сундуки со смехом отопрет, и потекут сокровища мои в атласные дырявые карманы. Он разобьет священные сосуды, он грязь елеем царским напоит, он расточит. А по какому праву? Мне разве даром это все досталось? Или шутя, как игроку, который гремит костями до груды загребает? Нет, выстрадай сперва себе богатство, а там посмотрим, станет ли несчастный то расточать, что кровью приобрел. О, если б мог от взоров недостойных я скрыть подвал, а если бы с могилы прийти мог с живою тенью, сидеть на сундуке и от живых сокровища моих хранить Love is nothing, motion take. Had enough, I wanna break. Fly and fall, and all the people go yeah, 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 yeah. Horizons disappear. We're in the clear. I scratch your back inside. Проверьте, государь, терпел я долго стыд горькой бедности. Когда б не крайность, вы жалобы мои не услыхали. Я верю в благородный рыцарь. Таков, как вы, отца не обвинит без крайностей. Таких развратных мало. Спокойны будьте, вашего отца усовещу наедине, без шуму. Я жду его, давно мы не видались. Он был друг деду моему. Я помню, когда я был еще ребенком, меня сажал он на своего коня и покрывал своим тяжелым шлемом, как будто колоколом. Это кто? Не он ли? Какой он, государь? Подите ж
в ту комнату, я кликну вас. Барон! Я рад вас видеть, бодрым и здоровым. Я счастлив, государь, что в силах был по приказанию вашему явиться. Давно, барон, давно расстались мы. Вы помните меня? Я, государь, я как теперь вас вижу. О, вы были ребенок резвый. Мне покойный герцог говаривал, Филипп, он звал меня всегда Филиппом. Что ты скажешь, а? Лет через 20 право, ты да я. Мы будем глупы перед этим малым. Пред вами, то есть. Мы теперь знакомство возобновим. Вы двор забыли мой. Стар, государь, я нынче. При дворе что делать мне? Вы молоды. Вам любы турниры, праздники. А я на них уж не гожусь. Бог даст войну, так я готов, кряхтя, взлезть снова на коня. Еще достанет силы старый меч за вас рукой дрожащей обнажить. Усердие ваше мне известно. Вы, деду, были другом, мой отец вас уважал. И я всегда считал вас верным, храбрым рыцарем. Но сядем? Сядем? Скажите, барон, у вас есть дети? Сын один. И отчего его я при себе не вижу? Вам двор наскучил, но ему прилично в его летах и звании быть при нас. Мой сын не любит шумной светской жизни. Он дикого и сумрачного нрава. В круг замка по лесам он вечно бродит, как молодой олень. Нехорошо ему дичиться. Пришлите нам его. Мы тотчас приучим его к веселью, баловать друзья. Назначьте сыну приличное по званию содержание. Барон, вы хмуритесь. Устали вы с дороги, быть может. Государь, я не устал, но вы меня смутили. Перед вами я б не хотел сознаться, но меня вы принуждаете сказать о сыне то, что желал от вас бы утаить. Он, государь, к несчастью, недостоин ни милости, ни вашего внимания. Он молодость свою проводит в буйстве, в пороках низких. Это от того, барон, что он один. Уединение и праздность губят молодых людей. Пришлите к нам его, он тотчас позабудет привычки, зарожденные в глуши. Простите мне, но, право, государь, я согласиться не могу на это. Ну, почему же? Увольте старика. Я требую, откройте мне причину отказа вашего. На сына я сердит. За что? За злое преступление. И в чем оно, скажите, состоит? Увольте, герцог. Это очень странно. Или вам стыдно за него? Да, стыдно. Ну, что же сделал Он меня хотел убить. Убить? Так я суду его предам как черного злодея. Доказывать не стану я, хоть знаю, что точно смерти жаждет он моей. Хоть знаю то, что покушался он меня. Что? Обокрасть. Барон, вы лжете! Ты здесь? Ты мне смел? Ты мог отцу такое слово молвить, я лгу. И перед нашим государем мне, или уж не рыцарь я, Вы лжец! и гром еще не грянул, Боже правый. Так подымишь и меч нас рассуди. Благодарю. Вот первый дар отца. Что видел я, что было предо мною? Сын принял вызов старого отца. В какие дни надел я на себя цепь герцогов? Молчите, вы безумец, и ты, тигренок, полно. Бросьте это, отдайте мне перчатку эту. Так и впился в
ее когтями. Изверг! Подитесь на глаза мои, не смейте являться до тех пор, пока я сам не призову вас. Вы, старик несчастный, не стыдно ли вам? Простите, государь, стоять я не могу. Мои колени слабеют. Душно, душно. Где ключи? Ключи, ключи мои! Боже, ужасный век, ужасные сердца. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige, et mon cœur s'habille de noir. Ce soyeux cortège, tout en larmes blanches, l'oiseau sur la branche pleure le sortilège. Tu ne viendras pas ce soir, me crie mon désespoir. Mais tombe la neige, impassible manège. Все говорят, нет правды на земле. Но правды нет и выше. Для меня так это ясно, как простая гамма. Родился я с любовью к искусству. Ребенком будучи, когда высоко звучал орган в старинной церкви нашей, я слушал и заслушивался, слезы невольные сладкие текли. Отверг я рано праздные забавы. Науки чуждые музыки были постылы мне. Прямо и надменно от них отрекся я и предался одной музыке. Труден первый шаг, искушен первый путь. Преодолел он ранние невзгоды. Ремесло поставил он подножием искусству. Он сделался ремесленник. Перстам придал послушную сухую бедность и верность уху. Звуки умертвив, музыку он разъял как труп, поверил алгебре и гармонии, тогда уже дерзнул науки искушенной предаться некой творческой мечты. Он стал творить, но в тишине, но в тайне, не смея помышлять еще о славе. Нередко просидев в безмолвной келье 2-3 дня, позабыв и сон, и пищу, вкусив восторг и слезы вдохновения, он сжег свой труд и холодно смотрел, как мысль его и звуки им рожденные, пылая смертным дымом, исчезали. Что говорю? Когда великий Глюк явился и открыл нам много тайны, глубокие, пленительные тайны, и бросил я все, что прежде знал, что так любил, чему так жарко верил, и не пошел ли бодро вслед за ним, безропотно, как тот, кто заблуждался и встречным послан в сторону иную. Напряженным постоянством я, наконец, в искусстве безграничном достигнул степени высокой. Слава мне улыбнулась. Я в сердцах людей нашел созвучие своим созданием. Я счастлив был.
когда услышал в первый раз я Ифигении начальные звуки. Кто скажет, что Сальери гордо был, когда-нибудь завистником презренным, змеей людьми растоптанную, живет высокий пыль, грызущая бессильно? Никто, а ныне... Сам скажу! Я ныне завистник. Я завидую глубоко, мучительно завидую. О небо! Где ж правота? Когда священный дар, когда бессмертный гений, не в награду любви горящей самоотверженье, трудов, усердия и молений послан, озаряет голову безумца, гуляки праздного. Увидел ты! А мне хотелось тебя нежданно Давно ли? Сейчас я шел к тебе, я кое-что тебе показать. Тут мой котопей кто-то услышал скрипку. Неужели сам ты не смеешься? Нет, мне не смешно, когда маляр негодный мне пачкает Мадонну Рафаэля. Мне не смешно, когда миллиард презренный Рафаэль сидит на Альгере, пошел за ним. Постой же! Вот тебе. Пей за мое здоровье. Ты с Сальери не в духе нынче? Я приду к тебе в другое время. Что ты мне принес? Нет, так. Безделец. На медне ночью бессонница моя меня томила. И в голову пришли мне две-три мысли. Сегодня их я набросал. Хотелось твое мне слышать мнение. Но теперь тебе не на меня. Ах, Моцарт, Моцарт. Когда же мне не до тебя? Садись, я слушаю. Представь себе, голубый, ну хоть меня, немного помоложе, влюбленного, не слишком, а слегка, с красоткой или с другом, хоть с тобой. Я весел, вдруг видение гробовое, внезапный мрак или что-нибудь такое. Ну слушай же. Ты с этим шел ко мне и мог остановиться в трактире и слушать скрипача слепого. Боже, ты, Моцарт, недостоин сам себя. Что ж, хорошо. Какая глубина, какая смелость и какая стройность. Ты, Моцарт, Бог, и сам того не знаешь. Я знаю. Я. Право? Может быть. Но божество мое проголодалось. Послушай, отобедаем мы вместе в трактире Золотого Льва. Пожалуй. Я рад. Ну, дай схожу домой сказать жене, чтобы меня на к обеду не дожидалась. Жду тебя, смотришь. Нет, не могу противиться я долю судьбе моей. Я избран, чтоб его остановить. Не думай, все погибли. Мы все жрецы, служители музыки. Не я один с моей глухой славой.
Что пользы, если Моцарт будет жив и новой высоты еще достигнет? Подымет ли он тем искусства? Нет, оно пойдет опять, как он исчезнет. Наследника нам не оставит он. Что пользы в нем, как некий херувим, он несколько занес нам песен райских. Чтоб, возмутив бескрылое желание в нас, чадах праха, после улететь. Так улетай же, чем скорее, тем лучше. Вот яд. Последний дар моей Изорры. 18 лет ношу его с собой. И часто жизнь казалась мне с тех пор несносной раной. И сидел я часто с врагом беспечным за одной трапезой. И никогда на шепот искушения не преклонился я, хоть я не трус, хотя обиду чувствую глубоко. Мало жизнь люблю, все медлил я. Как жажда смерти мучила меня, что умирать. Я мнил, быть может, жизнь мне принесет внезапные дары. Быть может, посетит меня восторг и творческая ночь, и вдохновенье. Быть может, новый Гайден сотворит великое, и наслажусь им. Как пировал я с гостем ненавистным. Быть может, мнил я злейшего врага найду. Быть может, злейшая обида в меня с надменной грянет высоты. Тогда не пропадешь ты, дар Изорры. И я был прав. И, наконец, нашел я моего врага. И новый Гайден меня восторгом дивно упоил. Теперь пора. Заветный дар любви. Переходи сегодня чашу. Что ты сегодня пасмурен? Я? Нет. Ты, верно, Моцарт, чем-нибудь расстроен. Обед хороший, славное вино. А ты молчишь и хмуришься. Признаться, мой реквием меня тревожит. А, ты сочиняешь реквием? Давно ли? Давно. Недели 3. Но странный случай. Не сказывал тебе? Нет. Так слушай. Недели 3 тому пришел я поздно домой. Сказали мне, что заходил за мной кто-то. Отчего не знаю, кто бы это был и что ему выгнал. На завтра тот же. Зашел и не застал опять меня. На третий день играл на полу с моим мальчишкой. Кликнули меня. Я вышел. Человек, одетый в черном, учтиво поклонившись, заказал мне реквием и скрылся. Сел я, тотчас и стал писать. И с той поры за мной не приходил мой черный человек. А я и рад. Мне было бы жаль расстаться с моей работой. Хоть совсем готов уж реквием, но между тем я... Что? Мне совестно признаться в этом. В чем же? Ни день и ночь покоя не дает мой черный человек. За мной всюду как тень он гонится. Вот и теперь. Мне кажется, он с нами сам третей сидит. И полно, что за страх, ребячий. Рассей пустую думу. Бомарше говаривал мне. Слушай, брат Сальери, как мысли черные к тебе придут, откупори шампанского бутылку и перечти женитьбу Фигаро.
Маше ведь был тебе приятель. Ты для него Тарара сочинил. Вещь славная. Там есть один мотив. Я все твержу его, когда я счастлив. Ах, правда ли, Сальери, чтобы Маше кого-то отравил? Не думаю. Он слишком был смешон для ремесла такого. Он же гений. Как ты да я. А гений и злодейство две вещи несовместные. Не правда ли? Ты думаешь? Ну, пей же. За твое здоровье, друг. За искренний союз. Связующий Моцарта и Сальери. Двух сыновей гармонии. Постой, постой, постой! Ты выпил без меня. Довольно? Сыт я. Слушай же, Сальери, мой реквием. Эти слезы впервые лью. И больно, и приятно. Как будто тяжкий совершил я долг. Как будто нож целебный мне отсек страдавший член. Друг Моцарт, эти слезы, не замечай их. Продолжай, спеши еще наполнить звуками мне душу. Когда мы все так чувствовали силу гармонии. Наверное, тогда бы не мог и мир существовать. Кто бы не стал заботиться о нуждах низкой жизни, все предались бы вольному искусству. Нас мало избранных, счастливцев разных, пренебрегающих презренной пользой единого прекрасного жильцов. Неправда? Но я нынче не здоров. Мне что-то тяжело. Пойду засну. Прощай же. До свидания. Ты заснешь надолго, Моцарт. Неужели он прав? И я не гений? Гений и злодейство — две вещи несовместные? Неправда! А вы народьте. Или это сказка тупой бессмысленной толпы? И не был убийцей, но создатель Ватикана. Дождем все ночи здесь. Ах, наконец достигли мы ворот Мадрида. Скоро я полечу по улицам с знакомым усы, прикрыв плащом, а брови шляпой. Как думаешь, узнать меня нельзя? Да, Дон Гуана мудрено признать. Таких, как он, такая бездна. Шутишь, да кто ж меня узнает? Первый сторож, гитарный пьяный музыкант. И свой же брат нахальный кавалер со шпагой под мышкой в плаще. Да хоть бы узнали, только б не встретился мне сам король. А завтра же до короля дойдет, что Дон Гуан из ссылки самовольно в Мадрид явился. Что тогда, скажите, он с вами сделает? Пошлет назад, уж верно головы мне не отрубит. Ведь я не государственный преступник. Меня он удалил, меня ж любя, чтобы меня оставила в покое семья.
ладно же, сидели бы вы себе спокойно там. Слуга покорный. Я едва-едва не умер там со скуки. Что за люди, что за земля, а небо, точный дым. А женщины, они сначала нравились мне. Да я не променяю. Вот видишь ли, мой глупый Липарелло последний в Андалузии крестьянки на первых тамошних красавиц. Право. Они сначала нравились мне глазами синими, да белизною, да скромностью, а пуще новизною. Да слава богу, скоро догадался, увидел я, что с ними грех и знаться. В них жизни нет, все куклы восковые. Ну послушай, это место знакомо нам. Знал ли ты его? Как не узнать? Антониев монастырь мне памятен, езжали вы сюда. А лошадей держал я в этой роще. Проклятая, признаться, должность. Вы здесь приятнее время проводили, чем я, поверьте. Бедная Инеза. Ее уж нет. Как я любил ее. Инеза, черноглазая? О, помню. 3 месяца ухаживали вы за ней. На силу-то помог лукавый. В июле ночью странную приятность я находил в ее печальном взоре и помертвелых губах. Это странно. Ты, кажется, ее не находил красавицей. И точно, мало было в ней истинно прекрасного. Одни глаза. Да взгляд, такого взгляда уж никогда я больше не встречал. А голос у нее был тих и слаб, как у больной. Муж у нее был негодяй суровый, узнал я поздно. Бедная Инеза. Что ж, вслед за ней другие были? Правда. А будем живы, будут и другие. И то. Теперь, которые в Мадрите отыскивать мы станем? О! Лауру! Я прямо к ней бегу являться. Дело! К ней прямо в дверь. А если кто уж у нее, прошу в окно прыгнуть. Конечно, ну развеселились мы. Недолго нас покойницы тревожат. Вот вам идет. Сейчас она приедет сюда. Кто здесь? Не люди Дунаны? Нет, сами по себе мы, господа. Мы здесь гуляем. А кого вы ждете? Сейчас должна приехать Дунана на мужнину гробницу. Дунана де Сольва, супруга командора убитого. Не помню. Развратным, бессовестным, безбожным Дон Гуаном. Ого, вот как! Молва о Дон Гуане и в мирный монастырь проникла даже. Отшельники хвалы ему поют. Он вам знаком быть может? Нам? И немало. А где-то он теперь? Его здесь нет. Он в ссылке далеко. И слава богу, чем далее, тем лучше. Всех бы их развратников в один мешок да в море. Что ты врешь? Молчите, я нарочно. Так здесь похоронили командора? Да. Здесь памятник жена ему воздвигла. И приезжает каждый день сюда за упокой души его молиться и плакать. Что за странная вдова? И не дурна? Мы красотою женской отшельники прельщаться не должны. Но лгать грешно, не может и угодник в ее красе чудесной не сознаться. Недаром же покойник был ревнив, он Дон Гуану в заперти держал. Никто из нас не видывал ее. Я с нею бы хотел поговорить. О, да она с мужчинами не говорит. А с вами, мой отец? Со мной иное дело. Я монах. Вот он!
рвались, как будто их рождала не память рабская, а сердце. Правда? Да и теперь глаза твои блестят, и щеки разгорелись. Не проходит в тебе восторг, Лаура, не давай остыть ему бесплодно. Спой, Лаура. Спой что-нибудь, спою. Отчего так быстро вянут розы? Опадает с них вся красота, а любви чарующие грезы пропадают раз и навсегда. Отчего напрасно брови хмуришь? Отчего с тоской в глаза глядишь? На любовь меня уже не манишь, и волшебным словом не глядишь. Если сердце просит увлечения, надо поскорее волю дать. Без любви не жизнь, одно мучение, без любви нам суждено страдать. Сокровенной искренней любви я отдам мечты своей душе, чтобы слышать голос еле внятный. Я люблю тебя в час предзакатный. Так пусть и говорят, что это ложь, пусть меня обман бросает в дрожь. Не хочу я в этом сознаваться, я хочу любить и наслаждаться. Благодарить, волшебница! Ты сердце чаруешь нам, из наслаждений жизни, одной любви музыка уступает. Но и любовь, мелодия, взгляни, сам Карлос тронут, твой угрюмый гость. Какие звуки? Сколько в них души? А чьи слова, Лаура? Дон Гуана, Как? Дон Гуан? их написал мой верный друг, мой ветреный любовник. Твой Дон Гуан безбожник и мерзавец, а ты дура. Ты с ума сошел? Да я сейчас велю тебя залезть моим слугам, хоть ты испанский грант. Зови же их. Лаура, перестань. Дон Карлос, не сердись, она забыла. Забыла что? Что Гуан честно убил на поединке его родного брата? Правда, жаль, что не его. Я глуп, что осердился. Ага, сам сознаешься, что ты глуп. Так помиримся. Виноват, Лаура. Но не могу я это слышать имя равнодушно. Виноват ли я, что поминутно мне на язык приходит это имя? Прощайте, господа. Прощай, Лаура! Ты бешеный останься, ты мне понравился. Ты Дон Гуана мне напомнил, как выбронил меня и стиснул зубы скрежетом. Счастливец. Так ты его любила? Очень. Очень. И любишь и теперь? Сию минуту? Нет, не люблю. Мне двух любить нельзя. Теперь люблю тебя. Милый демон. Эй, Лаура! Боже, кто это? Чей это голос? Отопри! Здравствуй, мой милый друг, моя Лаура. Кто у тебя там? Я, Дон Карлос. Вот нечаянная встреча, я завтра весь твоим услугам. Нет, теперь, сейчас. Дон Карлос, прекратите! Извольте выйти вон! Я жду. Ну что ж, ты при оружии. Ну, ежели тебе не терпится, изволь! Вставай, Лаура, кончено. Нечаянно убив Дон Карлоса, отшельником смиренным я скрылся здесь. И вижу каждый день мою прелестную вдову. И ею мне кажется замечен. До сих пор чинились мы друг с другом. Носит пока в душу всем разговор с ней пораньше, чем удачно. А смерть мне, сеньора Марта, что Бог придет. Ну и скажу, без приготовления, импровизатором любовной песни. Пора уж мне приехать. Без нее, я думаю, скучает командор. Опять вы здесь, отец мой? Я развлекла вас в ваших помышлениях. Простите. Просить прощения должен у вас, сеньора, я. Может, я мешаю печали вашей вольно изливаться? Мне показалось? Я не поняла. Ах, вижу я, вы все узнали. Что я узнала? Я не монах. У ваших ног прощения умоляю. О, Боже, встаньте! Встаньте, кто же вы? Несчастный жертва
Когда бы я был безумец, я бы хотел в живых остаться. Я бы имел надежду любовью нежной тронуть ваше сердце. Пойдите прочь. Вы человек опасный. Опасный? Чем? Я слушать вас буду. Я замолчу, лишь не гоните прочь того, кому ваш вид одна отрада. Я не желаю дерзостных надежд, я ничего не требую, но видеть вас должен я, когда уже на жизнь я осужден. Пойдите. Здесь не место таким речам, таким безумством. Завтра ко мне придите. Если вы клянетесь хранить ко мне такое же уважение, я вас приму, но вечером позднее. Я никого не вижу с той поры, как овдовела. Ангел Донна Анна, утешь вас Бог, как сами вы сегодня утешили несчастного страдальца. Как вас зовут? Диего де Кальвадо. Прощайте, Дон Диего. Липарелла! Что вам угодно? Я счастлив, как ребенок. С Донной Анной вы говорили. Быть может, она сказала вам два ласкового слова, или ее благословили вы? Нет, Липарелла, нет. Она свидание мне назначила. Неужто? А вдовы? Все вы таковы. Я счастлив, я петь готов, я рад весь мир обнять. А командор? Что скажет он об этом? Думаю, что станет ревновать, уж верно нет, он человек разумный. И верно присмирел с тех пор, как умер. Нет, посмотрите на его статую. Кажется, на вас она глядит и сердится. Ступай же, Липарелла, проси ее пожаловать ко мне. Это не ко мне, а кто не Александр. Ступай же. Ступай. Прекрасная, преславная статуя. Мой барин Дон Жуан покорно просит прийти попозже вас к супруге вашей и встать у двери. Умру! Что? Статуя! Ты вздор несешь? А! Что сделалось с тобой? Ты кланишься? Не я, она! Какой ты вздор несешь? Пойдите сами. Смотри же, везде. Я, командор, прошу тебя прийти к твоей вдове. Я завтра буду я и встать на стороже дверях. Что? Будешь? Что я говорил? Уйдем! Боже! Какие вот здесь представлены исполинов, какие плечи! Что за Геркулес? Счастливее солнца крыши! Принес к ногам богини! Донна Анна! Любив меня, вы предо мной и перед небом правы. Перед вами, Боже, Разве вы виновны предо мной? Скажите, в чем же? нет ни за что. Где я? Это странно. Я вас прошу, я требую. Идет к развязке дела. Скажите, несчастный Дон Гуан вам не знаком? Нет, отроду его не видала. Что если б Дон Гуана вы встретили? Тогда бы я злодею кинжал вонзила в сердце. Я не Диего, я Гуан. О, Боже! Нет, не может быть! Не верю! Я Дон Гуан. Неправда!
о человеке, очень нам знакомом. О том, чьи шутки, повести смешные, ответы острые и замечания, столь едкие в их важности забавной, в застольных беседах оживляли и разгоняли брак, который ныне, зараза, гостья наша, насылает на самые блестящие умы. Тому 2 дня наш общий хохот славил его рассказы. Невозможно быть, чтобы мы в своем веселом пировании забыли Джексона. Его здесь кресла стоят пустые, будто ожидая весельчака. Но он ушел уже в холодные подземные жилища, хотя красноречивейший язык не умолкал еще в вопросе гроба. Но много нас еще живых, и нам причины нет печалиться. Итак, я предлагаю выпить его память с веселым звоном рюмок, с восклицанием, как будто был он жив. Он выбыл первый из круга нашего. Пускай в молчании мы выпьем в честь его. Да будет так. Было время, процветала в мире наша сторона. В воскресенье бывала церковь Божия полна. Наших деток в шумной школе раздавались голоса, и сверкали в светлом поле серп и быстрая коса. Ныне церковь опустела, школа глухо заперта, нива праздно перезрела, роща темная пуста, и селенье, как жилище погорелое, стоит. Тихо все, одно кладбище не пустеет, не молчит. Поминутно мертвых носят и стенания живых, боязливо Бога просят упокоить души их. Поминутно место надо и могилы меж собой, как испуганное стадо жмутся тесно чередой. Где б ты мог души мучения усладить и отдохнуть. И когда зараза минет, посети мой бедный прах, а Эдмонта не покинет Дженни даже в небеса. Благодарим, задумчивая Мэри, благодарим за жалобную песню. Не прежняя чума такая ж видна, холмы долы ваши посетила, и раздавались жалкие стенания по берегам потоков и ручьев, бегущих весело и мирно сквозь дикий рай.
песня. Но все же есть еще простые души, рады таять от женских слез и слепо верят им. Она уверена, что взор слезливый ее не отразит. А если б думала о смехе о своем, то все верно улыбалась. Вальсингам хвалил крикливых северных красавиц. Вот она и растоналась. Ненавижу волос шотландских этих желтизну. Луизе дурно. Где я думал по языку судя, мужское сердце. Но так-то, нежного слабей жестокий, и страх живет в душе страстью томимой. Брось, Мэри, ей воды в лицо. Ей лучше. Сестра моя печали и позора, приляг на грудь мою. Ужасный демон приснился мне, весь черный, белоглазый. Он звал меня в свою тележку. В ней лежали мертвые и лепетали ужасную неведомую речь. Скажите мне, во сне ли это было? Проехала телега. Ну, Луиз, развеселись. Хоть улица вся наша безмолвное убежище от смерти. Приют перов ничем невозмутимых. Но знаешь, эта черная телега имеет право всюду разъезжать. И пропускать ее должны. Послушай, ты, Вальсингам, для пресечения споров и следствий женских обмороков спой нам песню. Вольно, живую песню. Не грустью шотландской вдохновенной, а буйную баптическую песнь, рожденную за чашу кипящей. Такой не знаю. Ну, Спою вам гимн я в честь чумы. Я написал его прошедшей ночью, как расстались. Мне странная нашла фотокнигу впервые в жизни. Слушайте ж меня, а хриплый голос мой приличен в песне. Когда могущая тьма, как вождь ведет сама на нас расслабие дружины, своих морозов и снегов, навстречу ей трещат камины, и весел зимний жар перов. Царица грозная чума теперь идет на нас сама, и льстится жатвой богатой, и к нам в окошко день и ночь стучит могильной лопатой. Что делать нам и чем помочь? А как проказницы зимы запремся мы от чумы, зажжем огни, нальем бокалы, утопим весело умы, и заварим пиры до балы, ославим царствие чумы. Есть упоение в бою, и бездны мрачны на краю, и в разъяренном океане, средь грозных волн и бурной тьмы, и в аравийском урагане, и в дуновение чумы. Все, что гибелью грозит, для сердца смертного таит неизъяснимое наслаждение. Бессмертие может быть залог, но счастлив тот, кто средь волнения их обретать и ведать мог. Итак, хвала тебе, чума! Нам не страшна могилы тьма, нас не смутит твое призвание. Бокалы пеним дружно мы, и девы розы пьем дыхание. Быть может, полное чумы! Ха-ха-ха!
Безбожный пир, безбожные безумцы, вы пиршеством и песнями разврата ругаетесь над мрачной тишиной, повсюду смертью распространенной, средь ужаса плачевных похорон, средь бледных лиц молюсь я на кладбище, а ваши ненавистные восторги смущают тишину гробов и землю над мертвыми телами потрясает. Когда бы стариков и жен моленья не осветили б общей смертной ямы, подумать мог бы я, что нынче бесы погибший дух безбожника терзают и в тьму кромешную тащатся смех. Он мастерски о Ваде говорит. Ступай, старик, ступай своей дорогой. Я умоляю вас, святою кровью Спасителя распятого за нас, прервите пир чудовищный, когда желаете вы встретить в небесах утраченных возлюбленные души. Ступайте по своим домам. Дома у нас печальны. Юность любит радость. Ты ли это, Вальсинган? Ты ли самый тот, кто 3 тому недели на коленях труп матери рыдая обнимал и с воплем бился над ее могилой? Ты думаешь, теперь она не плачет? Не плачет в самых небесах, взирая на пирующего сына, пиру разврата слышит голос твой, поющий бешеные песни среди мольбы святой и тяжких воздыханий. Ступай за мной! Зачем приходишь ты меня тревожить? Не могу, не должен я за тобой идти. Я здесь удержан отчаянием, воспоминанием страшным, сознанием беззакония моего и ужасом той мертвой пустоты, которую в моем дому встречаю, и новостью всех бешеных веселий, и благодатным ядом этой чаши, и ласками прости меня, Господь, погибшего, но милого создания. Тень матери не вызовет меня к себе. Поздно слышу голос твой, меня зовущий. Признаю усилия меня спасти. Старик,